Коррупция – это специальная тема 4-го конкурса «Стоп цензуре. Граждане за свободные страны». Свои работы, а это текст, плакаты, стихи и лозунги, прислали более 500 украинских и зарубежных авторов. 20 плакатов сегодня представили на станции метро «Золотые ворота». Организаторы приурочили выставку ко дню журналистики, считая, что коррупция и цензура – это взаимосвязанные явления, к тому же по-прежнему актуальные. Под гул эскалатора и за турникетом в холле станции метро «Золотые ворота» открылась выставка плакатов о коррупции. В администрации метрополитена считают, что это хороший повод продемонстрировать свою открытость. Для нас це можливість такої активної співпраці з журналістами, повна відкритість. Нам хочеться, щоб більше людей, оскільки ми можемо охопити як метрополітен велику аудиторію, бачили, дивилися, думали над цим явищем в нашому суспільстві. І ми всі разом робили все можливе, аби воно просто зникло. Однако экспозиция в первые часы не очень заинтересовала пассажиров. Я спішу. Здесь 20 работ, присланных на 4-й конкурс «Стоп цензуре. Граждане за свободные страны». Крокодил заглатывает деньги, ремень коррупции сковывает будущее, пила подготовлена для распила бюджета. Художники попытались показать, как выглядит коррупция. Простым языком плаката объяснить, что это очень опасное явление. Это Виталий Янковый, тоже активный участник наших конкурсов, очень талантливый молодой иллюстратор. И, собственно, он показывает в своей работе, что коррупция, она подобна злокачественному образованию, она просто не дает функционировать организму нормально. То есть мозг, пораженный коррупцией, обречен. Есть на выставке и постоянные авторы, и те, кто впервые откликнулся на призыв организаторов. Богдан Давидюк – это наш впервые участвующий автор, талантливый иллюстратор. Это, собственно, работа такой круговой поруки. К сожалению, бытовой коррупции. Самих авторов на выставке не было. Многие участвуют анонимно. Плакаты, стихи, лозунги присылали на сайт «Стоп цензуре». Организаторы отобрали более 500 работ. У нас есть премодерация, потому что у нас никакой нет цензуры, но работы не должны нарушать действующее законодательство Украины. То есть работа с ненормативной лексикой, это не всем нравится, это раздражает, мы, естественно, не используем в публичном пространстве. Впереди работа жюри. Это и профессиональные художники, и активисты из общественных инициатив. Соучредитель Крымсос Алим Алиев еще не успел познакомиться со всеми работами, но знает, что есть и присланные из Крыма на крымско-татарском языке. Сейчас в Крыму, когда тотально нарушаются, в том числе, права журналистов, когда свобода слова ограничивается и, мы можем говорить, что запрещается на полуострове, то вот такие проекты важны, как построение таких мостов между оккупированными территориями и неоккупированными территориями. В течение недели жюри предстоит оценить работы. Выставка же продлится месяц. Роман Спиридонов, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР.